Что, мечты сбываются? У меня сбываются. Я мечтала на террасе готовить на газу, потому что у меня индукционная плита дома, а мы живем практически на террасе. Пока не похолодает, потому что у нас тут еще не застеклены окна, и у нас тут стройка. И у меня появилась газовая плита. И сегодня я куплю чугунную кастрюлю и буду готовить мигрельское национальное блюдо элардж, которое с сыром тянется, и с кукурузной мукой и крупой. Так что я настоящая грузинская жена.